Как надо было сделать? Скажите, пожалуйста, вот конкретику дайте. Что надо было? Ну, во-первых, у нас детский сад. Мы про дорогу сейчас говорим. Дорогу. Что с дорогой не так? Вот что не так? Вот что не так? Скажите. Лежачий полицейский. И еще что? Вот что с дорогой не так? В ней ямы, в ней выбоины. Что не так? Заделали ямы, все, и как положено, положили слой 5-6 сантиметров. Так. И на 10-15 лет забыли. Так что надо было сделать? Что не так? Этого и не сделали. Ну как, замазали глаза, ямы, Тогда не хватило сантиметр денег, полтора. да, другие дома тоже Я сделать понимаю, ремонт. я понимаю. Ну Невозможно так сделать все в один год. То есть, я правильно вас понимаю? Вот этот асфальт надо было старый снять, правильно? нет, А что? зачем? Здесь никто не говорит за это. А за что?